13 июля было совершено дорожно-транспортное происшествие, в результате которого водитель автомобиля Volkswagen LT35, перевозивший пассажиров в количестве 10 человек, опрокинулся и в результате чего было, пострадало 7 человек. После этого нами было принято решение на выходные и праздничные дни выставить усиленные экипажи дорожно-патрульной службы для снижения аварийности на вышеуказанной территории Першатравневого района. Дополнительно мы выставили три экипажа, которые на выходные непосредственно здесь несли службу. В результате чего дорожно-транспортных происшествий с пострадавшими либо погибшими совершено или допущено не было. В районе у нас есть проблемный участок дороги. Это э, территория Мариуполь Урзуф. В районе ПГТ Милекина э, есть оползень, который перекрыт дорожными знаками э, схемой объезда через ПГТ Мангуш. И все водители, которые направляются в Милекина Урзуф. Белла Сарайского посу должны выполнять требования этих знаков и двигаться непосредственно через, через пгт манаж Здесь оползневые процессы начали активизироваться в 2011 году. На сегодняшний день они достигли своей пиковой фазы. И в принципе в будущем эта дорога перестанет существовать, потому что ее просто-напросто оборвет, и здесь движение будет невозможно. По решению службы автомобильных дорог, которая является владельцем этой дороги, по решению была дорога закрыта. Это еще два года назад мы ее закрыли, поставили знаки. Но ну, неизвестные лица пораскрывали этот пересыпанный грунт, и нам пришлось вторично ее пересыпать. Но ну, вот это то, что осталось от пересыпанной уже второй раз дороги. куда вы направляетесь в Мариуполе. В Мариуполь, вы видите, что проезд запрещен? Ну, Так мне просто отсюда удобнее заехать-то самое. Тут, тут, тут что, дорога-то есть то, что А вы знаете, что вы нарушаете правила дорожного? Ну, на, ну, нарушил, да. Почему вы тогда едете, если вы знаете, что... Ну, сейчас поедем обратно. И вы знаете, что этот участок дороги закрыт? Знаем, конечно. Почему тогда едете? Ну, надо сделать, наверное, дорогу уже, да, пора ее сделать, правильно? Я так считаю. А во-вторых, как мне ехать по-другому? Есть объездная. Какая? Стоит, ну, стоят знаки. А где? Вот вы только что проезжали, на повороте стоял знак. Да? Ну, будем знать, значит. Вы знаете, что вы нарушаете закон? Ну, знаю. Почему тогда едете? Ну, потому что другого выхода нету, надо ехать. То есть вам лучше нарушить закон, да? Ну, не нарушить закон, просто нужно дорогу сделать, я уже так считаю, правильно? Угу. Есть у вас какие-то жалобы к сотрудникам полиции? Нет, отлично, ребята все работают, все хорошо. Через манку? Через Ялту? Ну, еще 40-30 километров плюс еще лишь. Ну, так ваша безопасность. Ну, как и все едут машины, откуда знал, думал, тоже можно проехать. Ну, будем знать, командир, в следующий раз. Скажите, пожалуйста, почему вы едете по этому участку дороги? Он опасный и аварийный. Ну, потому что он ближе. Едут, потому... Вы не боитесь за свою жизнь? А что его не сделают? Вот его можно было просто перекрыть и все, чтобы никто не ездил. Или дорогу сделать. То есть вы согласны были бы с тем, если бы дорогу перекрыли, вы бы тогда не ездили? Ну, конечно, если бы перекрыли, пожалуй. Так все ездят, куда можно, нельзя. А знаки вас не останавливают? Ну, что не останавливают? Просто так, ну, рядышком тут проехать. Или делать круг 40 километров, 50. Вот с Мариуполя как ехать? Если мне на второй спуск, а с Мариуполя ехать через Мангуш надо. Ялту, знаете, тем, что вы проезжаете по прямой, сокращая путь, вы нарушаете закон? Ну, конечно, да. Ну, прошу прощения, больше не повторите. Сотрудники полиции в первую очередь должны предупредить участников дорожного движения о том, что впереди аварийно-опасный участок. И по возможности дать, порекомендовать участникам дорожного движения объехать данный участок. Потому что в любой момент может произойти оползень. Думаете, сотрудники полиции должны стоять на данном участке? Я думаю, да. Почему? Ну, потому что должен быть вообще порядок. Ну, я знаю, что я как бы нарушила, но я не знаю другой дороги. Я знаю, что мы всегда по этой ездим. А вообще бы желательно, еще для хорошего счета, сделать правильно дорогу. Это будет вообще замечательно. Сказали, где-то за посадкой есть дорога. Пусть же сделают сотрудники дорожных служб, пусть сделают хорошо, накатают дорогу. Как бы и мы здесь ни при чем, и сотрудники ГАИ тоже здесь как бы ни при чем, правильно? Поэтому я считаю, все должны выполнять свою работу. А зачем сотрудники полиции должны здесь стоять? Они должны проверять ваши... Э -э -э да, должны и проверять. Во-первых, дорога была замечательно хорошая, в том плане, что здесь очень много нарушают местные жители э правила. Они могут идти на сумасшедшей скорости, потому что дорога хорошо накатана, не считая того обрыва. А так. Я считаю, что все, во всех должны с вами работать. Сотрудники полиции нужны для того, чтобы регулировать дорожное движение. Но с таким учетом, что мы все знаем, что это аварийный опасный участок, другого пока нет сейчас участка. К сожалению, он будет, но это требует своего времени. Поэтому сотрудники должны регулировать, но с учетом того, что это должна быть предупредительная, разъяснительная работа. Нарушителей те, которые превышают скоростной режим, те, которые находятся за рулем в состоянии алкогольного опьянения, пусть наказывают. А в принципе, чисто так, чтобы запретить здесь движение пока, потому что не вижу смысла, потому что это вызовет социальный взрыв. Наша основная задача – это профилактирование и превентивные меры. То есть мы людей предупреждаем о том, что дальше идет аварийный участок и туда движение запрещено. В целях их безопасности, да, мы хотели бы посоветовать, что выполняйте требования тех знаков, тех требований, которые предъявляют сотрудники дорожно-патрульной службы и берегите жизни себя, своих пассажиров, едьте в объезд, потому что участок действительно аварийный, в любой момент может произойти уход. С начала года на территории Донецкой области зафиксировано 1418 дорожно-транспортных происшествий. Получили травмы 524 водителя и пассажиры. К сожалению, погибло 62 человека. По распоряжению начальника Главного управления национальной полиции в Донецкой области принято решение о проведении оперативно-профилактической отработки по линии безопасности дорожного движения Волновахского района. А задействовано 18 экипажей ГАИ, более 100 сотрудников управления национальной полиции в Донецкой области. В первые дни отработки выявлено сотрудниками по безопасности дорожного движения 139 водителей, которые нарушили правила дорожного движения. 22 водителя выявили состояние алкогольного и наркотического вещества. Помимо этого были выявлены лица, находящиеся в розыске, лица, перевозящие наркотические вещества и взрывчатые вещества, боеприпасы. Еще хочу обратить ваше внимание на то, что в связи с тем, что в летний период времени на в выходные дни увеличился поток транспорта, которые выезжают к морю, побережью Мангуш, Мелекина, Урзуф. Были выставлены дополнительные наряды по обеспечению дорожного движения. В их обязанности входит не только выявление лиц, употребляющих наркотические и алкогольные вещества, а также выявление взрывчатых веществ и боеприпасов. Подобные профилактические мероприятия будут проходить на территории всей Донецкой области с целью сохранения наших с вами жизней.